Ось вже 40 років в місті жовті води працює фабрика штучного хутра. Сьогодні це підприємство більше відоме як товариство ФІМ. Першу партію своєї продукції Штучне хутро, фабрика випустила у 1975 році. 28 серпня у стінах рідного підприємства зібрався увесь трудовий колектив на чолі з керівництвом. Підводились підсумки, згадували, як все починалось. Ну, наверное, единственное уникальное предприятие, созданное за годы Советского Союза в вот Днепропетровской области, высоко технологичное, высокоэффективное, с высококлассными специалистами. Фабрика завоевала моментально э, свое имя в бывшем СССР, было значимо, работала на первоклассном оборудовании, на первоклассном сырье. Вот не зря в 1980 году олимпийский році был выполнен був из желтоводского з меха. Это ще раз подтверждало, що качество продукції, которая производилась на цьому підприємстві, нашими спеціалістами, які працюють до сих пор вместе с з нами, воно було висококласним, було востребовано. у 90-ті роки. Для підприємства настали нелегкі часи. Разом з радянським союзом розвалився і ринок збуту. Зменшилися обсяги виробництва. У підприємства з'явилися великі борги, але фабриці штучного хутра вдалося вижити. Тоді у підприємства з'явився новий власник Олена Волкова, яка врятувала підприємство від занепаду. Руна 20 років назад в августі місяця. проста жовтоводська дівчинка Сергійовна Волкова стала власником даної фабрики. Ну, звісно, з 85 95 -го года, извините, и пошел, наверное, рост. С чего все это начиналось? Вот старожилы помнят ПВА, и горячую нитку, мех, который как бы э, стоял, как фанера. Это то, с чего мы начинали, потому что в 90-е годы э, не было материалов, не было бы, как бы, делать мех не считая и ужас вообще-то как бы. То есть изворотливость вот, как бы нашего народа, то есть я не говорю, что я там, я проявляла инициативу условно, какую-то креативность. Но я знала, что меня как бы поддержат, подхватят, и мы что-то, потому что нам надо было работать. У всех была жажда работать, не останавливаться. И в принципе вот с того момента это началась полная переналадка производства, полное переформатирование в том, в той части, что мы меняли технологии. Если госты говорили, что это делать нельзя, мы свои стандарты изобретали. То есть вот за счет того, что на фабрике всегда была определенная инициатива, креативность и желание выжить, мы выживали. Ну, я считаю, что фабрика – это мое детище. То есть это, знаете, как ребенок, которого ты воспитывал, воспитывал, воспитывался. Иногда да, хочется чем-то гордиться, иногда нечем. Но все равно я хочу сказать, как бы ты не перестаешь своего ребенка там любить. И вот у меня такое же отношение и к фабрике. Если вы помните, что в 95 году мы выпустили 300 тысяч квадратных метров, в 96-м это было уже 750, в 98-м около 2 миллионов. И все вы прекрасно помните, что в 2002-2005 по до кризиса мы работали 6-7 миллионов квадратных метров. Мы обеспечивали всю Украину, все страны, ближайшие СНГ, своим мехом. Вот, все были довольны, все сказать, радовали, что есть такое предприятие. Ну, мы, естественно, тоже. Вот, мы пережили с вами два кризиса. Мы переживаем сегодняшний... Сітуацію по Україні ну ми роботаємо. Ми з вами на плаву отримуємо заработну плату, У нас є закази. Сьогодні фабрика не тільки не закрилася, але й нарощує обсяги виробництва і відправляє продукцію за кордон. На підприємство прийшло багато молодих фахівців, та більшість колективу Старожили, які віддали фабриці не один десяток років. За цей час штат працівників суттєво скоротився. Людей заменило новичное Ну На сегодняшний день наш штат порядка 140 человек. Да, действительно, в советские времена на предприятии работало 750 человек. Потом за счет модернизации нашего оборудования, усовершенствования технологических процессов, мы перешли к тому, что порядка 240-300 человек выполняли программу, превышающую... Будем говорить нормативную производительность фабрики. То есть фабрика могла производить порядка 4 миллионов квадратных метров меха. Мы, условно, там 300 людьми производили до 7 миллионов квадратных метров. Почему произошло падение численности? Ну, наверное, потому что уменьшился Спрос и производство искусственного меха. К сожалению, мы сегодня работаем только в односменном режиме, поэтому это такая численность на сегодняшний день. Как только будет э, рост спроса на нашу продукцию, мы готовы принимать квалифицированных специалистов, а также принимать всех желающих, которые хотят обучиться профессии для производства искусственного меха. Вот, что из нового? Из нового, наверное, это меха с содержанием натуральной овечьей шерсти, на которую сегодня есть большой спрос как в Украине, так и за пределами, даже не в СНГ, а в странах Восточной Европы, куда мы начали поставлять свою продукцию. Рік тому, коли у багатьох підприємців розвалювалися всі плани, зупинялися заводи і фабрики, Олена Волкова вирішила не тільки працювати, але й розширювати виробництво. І що назад, коли я пригласила адміністрацію в Київ. Я просто показала тогда мы вышли на Майдан, ну, как бы их проводили через Майдан, да, показали это там ужас, который еще на тот момент там существовал, эти остатки всего этого вот, этой всей трагедии. И я тогда сказала, что вот это как раз вот потому что сейчас так мы должны работать. мы будем работать, это наша задача. Потому что я хочу сказать, что любое несчастье, любые трудности – это стимул для того, чтобы дальше работать. Это то, что, в принципе, мы умеем делать. Мы будем держать оборону, мы будем, так сказать, вести свою войну там, с конкурентами, с безобразиями фискалов. Но мы будем двигаться, мы будем жить. А на честь 40-річчя фабрики штучного хутра кращі працівники отримали грамоти та грошове заохочення. Зі за святом, Валентин Михайлович. Дякуємо вам за роботу. 150 років, як договарювалися, ми працюємо. Ні про яку пенсію річ не йде. Все, Все. Вас всегда раді відвідати на роботу. А, Кучик Николай Данилович. 37 лет непрерывного стажа на предприятии. Здорово. Ну и наша золотая молодежь. Морозов Александр. Поздравляем. Здесь рядом. Онищенко Марина. Детский вот Ирина. Спасибо. Бундер Александр. 35 лет непрерывной работы. Спасибо, Саша, большое. Праздник. Ага. Праздник. С праздником, Саша. С праздником, Елена. 12 лет. Елена работает десенатором, не изменяя. Поздравляю. Мы также желаем коллективу фабрики «Штучного хутра» дальнейших успехов в работе.